Сейчас я покажу, попробую выяснить, почему воет трансмиссия. Вот на этой черной газели, которая куплена за двушку, это все контент по ней продолжается. Довожу до ума. Кстати, читаю комментарии, многие удивляются. 2 ляма за машину, еще которую ремонтировать надо. А вы что хотели? Вы хотели за 2 миллиона новую машину купить, когда она 3,5, от 3,5 стоит? Да нет, конечно. За 2 это будет машина с вложениями. Хотите идеальную, 2 500 будет стоить идеальная. Примерно так. Ну и то за 2 500 тоже надо полазить в ней, еще что-то поделать. Но вот в этой машине на данный момент... Коробку я уже сделал, видео есть. Все сделал, в общем, ну, вой, есть вой. И он идет, начинается от 3-й, 4-й, особенно 4-я, 5-я передача воет. У меня уже были подобные случаи, я уже вывешивал ее, разгонял, вывешенный задний мост. Вой вроде как на кардан, по кардану передается на задний мост. Здесь мост с блокировкой. Но... это, возможно, только по кардану он передается. Многие, кстати, в таких случаях едут коробку перетряхивать, но тут бывает коробка ни при чем. Но здесь была проблема с коробкой по 5-й передаче. 5-ю передачу шестерню я поменял. В принципе, все в порядке. Один подшипник был в коробке разбит на промежуточном валу. Значит, здесь я сейчас буду снимать кардан. И здесь, возможно, причина такая, что крестовина кардана возле подвесного, она не разбита, ее, может быть, просто закусывают уже. Если ее закусывают, то идет очень сильная детонация по кардану. Поэтому, может быть, вот в этом причина. Плюс также подвесной. Но подвесной, он, если шумит, то он шумит... ну, такой как шипящий звук идет от подвесного. А здесь идет конкретно гул. И этот гул может сопровождаться именно закусанной крестовиной. В общем, один момент сейчас расскажу еще. После шиномонтажа всегда проверяйте колеса. Вот на этой газели я поменял впереди резину не так давно. Значит, они мне закрутили там колеса, но я... не перепроверил после них. Я всегда обычно проверяю, но я зашился и забыл это сделать. Вчера я ехал груженный на этой машине. По МКАДу 100-ку летел, потом вышел на проспект Мира. И кто ездит по Москве, знает, от МКАДа до ВДНХ там тягун идет каждое утро. В этом тягуне я услышал стуки. У меня, получается, открутилось вот это колесо. Вот даже немножко здесь есть. Сейчас я сниму гайки, посмотрю, что там вообще разбило или не разбило. Ну, я думаю, что, возможно, не успела еще разбить. Сейчас я посмотрю. Так что всегда проверяйте затяжку колес. Блин, шиномонтаж — это люди, которые вообще безответственные. Просто закрутил, а как закрутил, хер его знает. Поэтому всегда проверяйте. Вот я допустил косяк. Я просто зашился и не проверил. Ну, вовремя заметил, постукивает, я как бы понял, что такое, что это открученное колесо. Сейчас посмотрим, что там. Колесо снял, в общем. По шпилькам видно, что все нормально, разбить не успела. Вот она, немножко выгрызаться начинала в шпильку. Вот она. Ну, это мелочь, это ничего страшного. Значит, сами отверстия под шпильки, они не овальные, они нормальные. Единственное, видно, что гайками вот здесь подгрызло. Так что, в принципе, заметил все это дело вовремя и устранил. Так что нормально, с этим все нормально. Успел, самое главное. 5-я передача. Скорость 100 км в час на круизе. Звуков нету от коробки. Здесь тишина вот так. В общем, кардан снял я, отдефектовал так сам.
Значит, что касается крестовин, крестовины все живые, закусанных крестовин нету. Шлицевую, но шлицевую сейчас потом посмотрим. Значит, подвесной здесь стоит родной, скорее всего, терсановский. Он крутится все нормально, он не закусывает, и он довольно туго крутится, потому что там чувствуется смазка. Здесь тоже все нормально. То есть сейчас я хочу отвезти этот кардан на диагностику в карданный центр. Сейчас я его закину и отвезу. И пускай крутанут его на стенде и посмотрят, возможен ли от него идти гул. Если с ним все в порядке, то, соответственно, кардан здесь ни при чем. Остается у нас редуктор, потому что коробка уже проверена. На 5-4 передаче я его без кардана включал коробку. Но опять же, коробка может только под нагрузкой давать вой. Но коробка тут, она перебрана, там исключено все. Коробка нормально крутится. Именно вот здесь, что-то здесь. Вывесил заднее колесо, тоже так же покрутил, но чтобы понять, воет ли редуктор, это обалдеть, как надо раскручивать колесо. И, соответственно, так это не определить. Поэтому, ладно, в любом случае начну с кардана. Кардан тоже мне нужно посмотреть, как и что с ним. Соответственно, потом по цепочке буду идти дальше уже. Ну, редуктор, я не знаю, конечно. Редуктор этот с блокировкой. Эти редуктора я не снимал, не ставил. Ну, снять-то, понятно, там нет проблем. Но я с ними не заморачивался никогда. Ну, в любом случае. Я вижу, там есть герметик на этом редукторе. То есть его ставили с завода. Эта газель шла, скорее всего, ну, на обычном редукторе. Соответственно, это уже доп. Редуктор с блокировкой. И его уже ставили при продаже этой машины, когда ее, либо это завод ей комплектацию такую давал, либо это дилеры делали, все уже допиливали, не знаю. Но редуктор здесь точно на этой машине не заводской, не конвейерный стоит. То есть его сюда уже ставили, этот редуктор с блокировкой. Так что посмотрим, ладно, начну, поеду дальше. Ну что, кардан стоит, ждет установки. По кардану все нормально. С карданом нет вообще никаких вопросов. Следующее, это что уже может быть, это редуктор. Я все-таки, получается, ошибся по поводу кардана, что это он может вой создавать. Но у меня было такое 2 раза, что именно из-за кардана был вой, когда подкусывало крестовины. Здесь в кардане все четко, все тихо. Ну и сами люди в карданном центре сказали, как бы, я уже не первый раз у них езжу, вожу им карданы. Это терсановский кардан заводской, то есть он 200 тысяч, это еще рановато для него. Он 300 свои он точно ходит. У Форда Транзита, кстати, точно такой же кардан, 1 в 1, только длина у них разная с газелевским. А так даже фланцы, которые прикручиваются сюда, они все подходят. То есть у них все идентично, как мне сказали ребята в этом центре. Значит, редуктор я сейчас этот сниму. Масло я начал сливать. Масло свежее. Я на нем километров 500 проехал. И вот вижу, уже есть вот такая стружка на сливной пробке на магните. Ну, это может быть и старая стружка какая-то. Но в любом случае здесь
Когда вот так крутишь хвостовик, он очень тяжело крутится, как с переборками, как по гороху по какому-то. Мне это тоже не нравится, он очень тугой. Хотя на самом деле здесь гайка, ну, она видно, что один раз закручена была как с завода. Ну, или как при установке, и все. То есть, ну, он туго и перебирает. То есть, здесь, наверное, скорее всего, что-то с редуктором. Сейчас я буду его снимать и выяснять это дело. Это полуось не хочет выходить. Шевелится, но не выходит. Выскочила. Есть. 15 минут, редуктор снят. Кстати, раму внутри вообще хорошо законсервировал. Вообще супер. Сначала отработка пропитала весь металл, а потом дальше мовилем. Мовили это дело все закрыл от дальнейшего ржавения. Вот тут ничего такого нету, ни кусочков, ни поломков, ничего. Огонь, ржаветь не будет точно. Вот он, сам редуктор. Вот механизм блокировки. Такой чумазенький, конечно. Внутри. Вот он, провод идет этот. Ну, надо смотреть его, надо смотреть пятно контакта, как здесь проходит. Ну и, возможно, полностью вскрывать. Не знаю, сейчас посмотрю, может быть, с Игорем его перетряхнем, либо, может быть, отправлю человеку, который занимается ими. Сейчас посмотрим. Абракадабра, редуктор перебран. Короче, не стал я сам заморачиваться с редуктором. Отвез по знакомству его человеку. Он, сразу скажу, многие, может быть, запросят контакт этого человека, но сразу скажу, он не хочет заниматься редукторами, поэтому здесь он чисто перебрал для меня этот редуктор. Значит, здесь в редукторе, ну, это видео я не стал снимать всей этой переборки. Вот здесь подшипник был разбит, конусный. Он весь в раковинах был. Ну, а так, в принципе, вот, кстати, подшипник-то видно, вон он. Вот этот подшипник был разбит. Так что, как-то вот так. Ну все, сейчас я полуося зачищаю. Там тоже места подготавливаю к установке. Тоже здесь прокладки старые уберу. Там на редукторе, соответственно, все приготовлю тоже. Прокладки взял. Здесь уже зачистил, в принципе, все старое. Ну и все, установка и тест-драйв. Все, готово.
Болтики эти обязательно надо макнуть лучше в масло, потому что они все заржавевшие. Не дай бог при следующем откручивании пообламываются, поэтому лучше их макнуть немножко в масло. Готово. Готово. Судя по старым креплениям подвесного, он здесь на излом был прикручен. Вот так вот я его поставил без второй половины, в принципе. Так как он легко встал, то в прорези подвесного совсем другие места теперь по болтам. Так что тоже не очень хорошо он стоял. Ну, попадать надо вот этими ушками, на этой части ушка и на ответное ушко, чтобы вот эти ушки совпали четко друг с другом. Вот так вот. Ну все, надо залить масло. И, наверное, готово будет. Все, коробочка полна. Даже чересчур. Сейчас надо покрутить, разогнать масло в редукторе. Подшипники сейчас сухие. Так, сейчас будет проверка блокировки. Сейчас вот тут немножко есть грязь. Сейчас я стартану с пробуксовочкой. Посмотрим, оба колеса гребут. Так? Да, все, оба. Оба, да? Да. Я дальше снимаю. Да, ну все, блокировка работает. Сейчас еще выйти на трассу и по трассе уже еще послушать. Ну что, тест-драйв, вот он. Все четко, мост не воет, не гудит. Все отлично. 5-я передача. Сейчас я включу 4-ю. Вот на 4-й передаче было при 60 вообще невозможно было. Такой вой стоял, что сейчас вообще нормально. На разгон. Ну чё, отлично. Все, проблема решена, в принципе. Все, поехал, заодно и загружу эту тачку. Я здесь недалеко от загрузки. Так что поеду, заодно загружусь.